Я в шоке, ребята, вы тоже сейчас будете в шоке. Но я не мог пройти мимо этого старого деревенского рецепта, при помощи которого раньше лечили воспаление легких, бронхит и самое главное кашель. Кашель проходит за сутки. Итак, собирай вещи, едь в деревню. Тебе понадобится свежедоенное коровье молоко. 250 миллилитров теплого. Добавь туда пол чайной ложки соды. И самый главный секретный ингредиент. 1 чайную ложку свежевыложенную коровья лепешку. Да-да, ты не ослышался. Коровья лепешку. Все смешай и добавь еще пол чайной ложки для вкуса меда. Принимай 3 раза в сутки. Кашель проходит за сутки. Остальные заболевания тоже быстро пройдут и будешь себя чувствовать прекрасно. Напишите, если кто-то в детстве пробовал такой рецепт. Кто не пробовал, попробуйте и тогда напишите, как быстро вылечились. Пользуйся.